Окей. Трансформатор. Я по его губам прочитала, это трансформатор? Да ебать, что происходит? Хоть что-нибудь она не угадывает. Прям просто, меня выбило из колеи. Я плохо угадываю. Я плохо объясняю. Ребята, всем привет! Приветствую вас на шоу «Без слов». Сегодня у нас очередной выпуск, и у нас два участника, которые познакомились только что. Это Снежанна и Люся. Так как они только познакомились, то информации у меня про них мало. В основном это про Снежанну. А вот про Люсю у нас есть что рассказать. Это очень популярная певица, автор песни «Какой, Люся?» В узких кругах Самой популярна. популярной песни. Дороже золота! Я даже подпел. Сегодня будем играть в шоу «Без слов». Они будут объяснять друг другу слова, которые буду им задавать. Я одену им наушнички, включу громко музыку, чтобы они не слышали друг друга. Вы готовы? Да, капитан! Если ты не можешь угадать слово, которое тебе объясняет, например, Снежанна, то я Снежанне даю одну маршмелку, и ей становится сложнее его объяснять. Момент, чтобы вы понимали. Мы не говорим вслух слово и не показываем именно как-то словами, там, типа, копаю, там, бегаю. Мы просто по губам. По традиции у нас играют все в суефа, чтобы определить, кто первый одевает мои волшебные наушнички. Раз, два, три. Отлично, Люся, бери наушнички. Таймер пошел. Мне страшно, мне страшно. Песня пошла. Первое слово — конфета. Конфета. Конфета? Отлично. Следующее слово — подсолнух. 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 Отлично, идем дальше. Метеорит. Что? Другое — звезда. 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 Отлично. Давай еще телевизор. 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 Отлично. Кошка. Кошка. Ручка. Ножка. Кошка. Отлично. Это была Квартира. кошка, да? Квартира. Квартира. Ладно. Окей. Трансформатор. Я по его губам прочитала, это трансформатор? Плюс стиль. Давай, ладно. Рефрижератор. Рефрижератор? Да ебать, что происходит? Подстаканник. Подстаканник. Это сложно. О, наконец-то, блин. Подстаканник. Так, а точно у меня музыка на полную громкость? Давайте увеличим ей громкости. Инопланетянин. Ино. Кино. Ино. Хоть что-нибудь она не угадывает. Инопланетянин. У меня музыка выключилась, я Просто я все выключил, слышала. да, все. Не, ну это было прям просто, меня выбило из колеи просто. Видимо, занятия музыкой, они дают свои, так сказать, плоды. Теперь мы даем наушники Снежанне и посмотрим сейчас, как это работает наоборот. Снежа просто. Снежа? Да. Снежиночка у нас зажигать начинает. Я нажимаю свой таймер волшебный, запускаю музыку, и мы начинаем, продолжаем путешествие. Пука. Пума. Это будет непросто. Пуца. Все, другое, смех, давай смех просто. Спат. Спеть. Спать. Следующее, давай погода попроще будет. Я плохо угадываю. Я плохо объясняю. Паро. Пако. Пао. Блин, ну как Г показать? Погода. Ота. Давай еще проще, давай молоко. Молоко. Молоток. Молоко. Первое слово. Показывай руками. Самолет. Покажи самолет. Пароход. Самолет. Ура! Финальное, давай что-нибудь. Море, покажи. Море. Ура! Разошлась. Все, таймер закончился. Бог любит троицу, и это произошло. Ура!
С великим трудом, но мы справились. Мы кайфанули знатно, я думаю, монтаж будет, дай бог. Феноменально против невероятно называется. Ребят, все ваши комментарии, обратная связь, вот именно в комментариях. Благодарим Люсю. Да, посмотрим на микрофон, на Снежу. Это было шоу без слов. У нас были Снежа и Люся. Слушайте трек «Дороже золота». Не упусти свой момент, мир утопает в глазах, зеленый словно абсент. Анонс на всех площадках. Слушайте новый трек Люси. Йоу. Подписывайтесь на мой канал, ставьте ракетку в топ. Всем пока, можем попрощаться. Пока-пока.